Приглашаем вас в увлекательный однодневный поход по потрясающим природным ландшафтам, где вас ждут кристально чистая река, тенистая роща и свежий горный воздух. Долина реки Каксу – одно из самых живописных мест Бостанлыкского района Узбекистана. Это уголок нетронутой природы, где синие воды горной реки несутся сквозь величественные скалы и зеленые леса. Стоимость поездки всего 280 тысяч сом. Транспорт – комфортабельный автобус. Подробности в описании под видео.